Если тебя нельзя использовать, от тебя нужно избавиться. Никого не щадить! Могучие воды сомкнутся над ними. Они падут один за другим. Слушайся меня, сухопутное создание. У них нет ни единого шанса. Я всегда добиваюсь своего. Волны шептали об их погибели. Мой гнев не знает границ. Время не ждет, сухопутное создание. Как видишь, я всегда завершаю начатое. А теперь проваливай. Чтобы создать идеальный мир, надо смыть все изъяны очищающей волной. Да поглотят их волны. Слушайся свою королеву. Мой верный слуга. Придется показать им нашу силу. Продолжай наступление. Все ради победы. Заставь их молить тебя о пощаде. Мне покорится любая сила. Моя миссия продолжается. Я ценю твою верность, наемник. Тебе найдется место в моем новом королевстве. Придет время, и ты послужишь своей истинной королеве. Пришелец суши. Похоже, у нас тут общий враг. Война бывает выгодна. Сила всегда достается смелым, тем, кто готов завладеть ею. Мы похороним их в пучине. Ты молодец, наемник. Теперь иди, не заставляй меня пожалеть об этих словах. Что может быть интереснее, чем борьба за власть? Эти враги заслужили мой гнев. Убей их всех! Утопи их всех, если придется. Здесь нет места для слабых. Не тяни с этим. Наша месть не может ждать. Похвальная храбрость. Для сухопутного ты хорошо дерешься. Оставь любезности, сухопутное создание. Я здесь только за тем, чтобы исполнить приказ королевы. Мы выдвигаемся. Постарайся не отставать. Доставай оружие. Растопчи их. Слушай внимательно. Вдруг узнаешь что-нибудь полезное. Следующая цель ждет. Чем крупнее враг, тем слаще победа. Еще больше сухопутных тварей бросает нам вызов. Продолжаем наступление. Твоя кровожадность
вдохновляет меня. Здесь мне больше нечего делать. Неплохой бой для сухопутного создания. Вот ты где, теплокровная! Ты хорошо послужишь армии Наг! Выживают сильнейшие! Мы поклялись сражаться и умирать за королеву! Враг никогда не победит! Не вздумай устать, теплокровная! Разорви их на кусачки! Смерть сухопутным тварям! Смерть ждет всех, кто стоит у нас на пути! Покажи сухопутным гадинам, как сражаются настоящие воины! Наша победа все ближе! Меня удивляет твое упорство, теплокровное. У тебя есть кое-какие таланты. Изменчивое течение свело дитя вод и сухопутное создание. Странный союз, не правда ли? Наги победят! Во имя Сшары! Судьба врага предрешена. Я пою песню морских волн. Научи их послушанию. Не подведи меня, теплокровка. Я признаю лишь одну королеву. Ее имя Асшара. Опусти их на дно. Уничтожай любого, кто встанет у тебя на пути. Я зря сомневалась. Твоя помощь королеве Асшаре была незаменима. Приветствую, смертное создание. Служи мне, и я щедро тебя вознагражу. Такие мелочи ниже моего достоинства. Для этого я держу тебя. Ты почему еще здесь? Разберись с этими насекомыми. Пусть на поле боя не останется ни единого врага. Сосредоточь натиск на этой цели. Добейся успеха, или с тобой будет то же, что со всеми моими провальными экспериментами. Приказываю тебе сражаться. Мне что, тебе все разжевывать? Разделайся с ними и быстро назад! Наши враги цепляются за ложную надежду. Отбери ее у них. Да, моим планам суждено сбыться. Оказывается, из тебя вышел неплохой подручный. Может быть, однажды я снова обращусь к своему верному слуге. И только посмей мне отказать. Вот ты где, наемник. Я как раз
тебя вспоминала. Я жду, что ты управишься быстро. Это ты? Хорошо. Мы нашли следующую цель. Иди сюда, наемник. Надо поторапливаться. Ты знаешь, что надо делать. Иди! Вперед! Навстречу славе! Мне нелегко тебя об этом просить. Желаете обрести могущество? Молодец, наемник. Мне больше ничего не нужно. Пока что. У меня было много имен в разные эпохи. Но для тебя я смертокрыл. Моя ненависть пылает в подземных пещерах. Моя ярость сокрушает королевство. Я не потерплю дерзости смертных. Жизнь обманчива и скоротечна. Эту землю ждет разрушение. Вы готовы к гибели этого мира? Я обрушу катаклизм на врагов. Сожги их в пепел! Погибель с небес! Теперь ты знаешь универсальную истину. Любая жизнь кончается смертью. Слушайте, воины клана Грозовой Вершины! Битва за Эльдеррак начинается! Твой генерал вызывает тебя! Долина будет нашей! Вместе мы добьемся великой славы! Сражайся с честью! Клан Грозовой Вершины не склоняет голову ни перед кем! Вперед! Помоги нам победить! Избавься от них! Да поживее! Сражайтесь дружно! Мы почти победили! Молодец, наемник! Вопреки всему, мы наконец отбили Альтеракскую долину! Если вдруг соскучишься по солдатской жизни, вспомни про клан Грозовой Вершины! В Альтеракской долине снова бьют барабаны войны, и северные волки откликаются на зов! Северные волки не склоняют голову. Не заставляй меня орать на тебя из крепости. Преподай им урок, такой, чтобы они его надолго запомнили. Они нам не ровня, мы сильнее. Они пустятся на утек, как только нас увидят. Не пускайте эту погонь в мою крепость! Отправьте их к предкам! Духи неспокойны. Час пробил. Следуй моим указаниям.
и иди к своей судьбе. Духи идут по твоим стопам, наемник. Клан Северного Волка благодарен тебе! За Орду!